여러분 안녕하세요. 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте. С вами снова Корус ФМ, и мы в Сеуле. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда на своем месте MC всея Кореи 원기범. 저희 프로그램을 함께 진행하는 짝을 소개해드리겠습니다. 올리 씨 반가워요. 네, 반갑습니다. С вами я, Олли. Очень приятно снова с вами со всеми услышаться. 잘 지내셨어요? 네. 자, 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램입니다. Как всегда напоминаем вам, что Корус ФМ это передача для тех, кто увлекается Кореей, изучает корейский язык, может быть, слушает корейскую музыку. Создана она для того, чтобы вы, дорогие слушатели, могли познакомиться с этой страной поближе. 러시아어권에 사시는 여러분을 만나 뵙게 돼서 대단히 반갑습니다. Очень приятно, что вы все снова с нами, все, кто живет на территории России, а также в странах бывшего СНГ, те, кто пользуется в своей жизни русским языком. 애청자 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트를 준비했어요. Как всегда, мы приготовили подарки в конце нашей передачи. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, по завершении третьей части нашей передачи вы можете оставлять свои комментарии о прослушанном, какие-то свободные мысли, свои пожелания, может быть, к нам. Оставляйте их в комментариях на наших страничках ВКонтакте, в Фейсбуке, в Ютубе и ждите призов. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выбираем тех, кто получает от нас разнообразные подарки. Все подарки разные, а некоторые даже включают в себя последние новинки кей-попа, последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 저희 코러스 FM의 VK나 페이스북 있잖아요. У нас есть Facebook, у нас есть страничка ВКонтакте. 예, 거기에 좋아요, 공유, 청취 소감 댓글 부탁드리고요. Обязательно ставьте лайки, подписывайтесь, передавайте друзьям и, конечно же, оставляйте свои комментарии. 네, 코러스 FM을 검색하시면 되고 유튜브에도 코러스 FM 채널이 따로 있습니다. Обязательно, конечно, подписывайтесь на наш канал в YouTube. 예, 구독 신청 부탁드릴게요. Если вы не можете найти нашу страничку, то просто в поиске можно написать Корус FM. 여러분이 보여주시는 작은 관심과 사랑이 저에게는 큰 힘이 됩니다. Даже ваш самый маленький интерес нам очень важен. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корус FM, и мы снова с вами говорим о Корее и России. 먼저 K-팝으로 한국어를 배워볼게요. Пришло время первой части нашей передачи, будем слушать сегодня новую песню. 올리 씨, 네. 이번이 34회예요. О, 대단하죠? 그렇죠. 예, 애청자 уже 여러분께서 34-я по списку получается песня сегодня. 많이 사랑해 주셔서 Спасибо, что нас слушали, и благодаря вам мы аж до 34-го выпуска дошли. 그동안 최신 K-팝 정말 인기 많은 곡들로 33곡을 배워봤는데요. Мы всегда выбираем самые горячие, самые последние новинки, чтобы, естественно, послушать, дать вам их. 오늘 저희 프로그램을 처음 들으시는 분들은 지난 방송이 궁금하실 텐데 Если вам интересно, любопытно, какие песни были в прошлых выпусках, 앞서서 말씀드린 유튜브, 페이스북, VK에서 코러스 FM 검색하시고 지난 방송 들으실 수 있습니다. вы можете точно так же, как мы уже об этом сказали, да, найти все эти выпуски на наших страничках ВКонтакте, в Ютубе или на Фейсбуке. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня мы слушаем вот эту песню. 그리워진 마음은 파랗게 또 멍들고 상처난 마음은 아프지 않아서 고칠 생각하지 않아 어렵다리 오늘 꿈에서라도 널 세상 끝에서라도 널 손을 마주 잡을 수 있다면 내일이 없어도 난 괜찮아 yeah. 이리저리 또 헤매이고 널 찾아 너를 찾아서 뛰어봐도 내 방안 원해 매일 더 너를 찾고 있는데 Where you at
아무렇지 않아 아무렇지 않아 매일 나를 속이고 잊을 수 없다면 기억하고 싶어 너는 나의 한 조각 가치없이 좁은 터널 속에 갇힌 나 아무것도 보이지가 않는 내 맘은 점점 물든 기분 손을 뻗어 yeah 잡히지 않는다고 해또 힘이 커져버린 너 환상이라도 난 계속해서 yeah 이리저리 또 헤매이고 널 찾아 너를 찾아서 뛰어봐도 내 방안 원해 매일 더 너를 찾고 있는 Where you at Where you at Where you at Where you at 습관이란 게 무섭긴 한가 봐 눈만 뜨면 네 흔적부터 찾아 네 목소리를 잊고 싶지 않아서 마지막에 부른 내 이름을 따라 부른다 Where you at Where you at 오늘 배워볼 K-팝은 New East W의 Where You At입니다. Сегодня мы слушаем песню группы New East W, которая называется Where You At. 네, New East W의 Where You At인데요. 이 노래 가사로 한국어를 함께 배워봅시다. Послушаем, о чем же эта песня. 내가 없는 사이에 그리워진 마음은 Пока тебя не было, мое сердце тосковало. 파랗게 또 멍들고 Оно словно покрыто синяками 상처난 마음은 아프지 않아서 и шрамами, но оно не болит. 고칠 생각하지 않아. Даже не думаю о том, чтобы лечить его. 어렵사리 오늘 꿈에서라도 널 Даже если это тяжело, я хочу тебя увидеть хотя бы во сне. 세상 끝에서라도 널 Даже если ты на краю света. 손을 마주 잡을 수 있다면 Если бы я только мог взять тебя за руку. 내일이 없어도 난 괜찮아. Ничего страшного, даже если завтра не наступит. 이리저리 또 헤매고 널 찾아. Я скитаюсь тут и там в поисках тебя. 너를 찾아서 뛰어봐도 내 방 안. Ищу тебя, ищу, но обернувшись, понимаю, я все еще в своей комнате нахожусь. 원해 매일 더. Ты нужна мне с каждым днем все сильнее. 너를 찾고 있는데. Я тебя ищу, тебя. Where you at? Где же ты? 아무렇지 않아. Все хорошо, все нормально. 매일 나를 속이고. И это я каждый день себя обманываю. 잊을 수 없다면 기억하고 싶어. Не могу тебя забыть. Хочу тебя помнить. 너는 나의 한 조각. Ты же часть меня. 끝이 없이 좁은 터널 속에 갇힌 난. Я застрял в бесконечном тоннеле. 아무것도 보이지가 않는 내 맘은 점점 물든 기분. Я ничего не вижу, но мое сердце болит все сильнее. 손을 뻗어 잡히지 않는다고 해도 Даже если я протягиваю к тебе руки, ты слишком далеко. 이미 커져버린 넌 환상이라도 난 계속해서 쫓아. Ты становишься все больше иллюзий, но я все равно бегу за тобой. Where you at? Где же ты? 습관이란 게 무섭긴 한가 봐. Привычка — это так страшно. 눈만 뜨면 내 흔적부터 찾아. Как только я открываю глаза, сразу ищу тебя. 내 목소리를 잊고 싶지 않아서 Не хочу забыть твой голос. 마지막에 부른 내 이름을 따라 부른다. Поэтому снова иду на твой зов. 네, 가사는 여기까지인데 올리 씨 아주 실감나게 잘 통역해 준 것 같아요. 표정을 보니까. 네, 그렇습니다. Я старалась передать эмоции, так скажем, автора песни, поэтому Кипон говорит, что очень я с чувством переводила сегодня. 뉴이스트 W는 전부 남자분들이잖아요. 네. 그러니까 상대방 여성이라고 생각을 그렇죠. 하면 그 여자분이 없는 사람, 연인이겠죠. 네. 좋아하는 사람. 그리워진 마음이 파랗게 멍들었대요.
песня о том, как скучает молодой человек по своей возлюбленной, которой давно рядом нет. И вот он так скучает, что сердце болит настолько, что покрылось синяками у него. 얼마나 보고 싶냐면 꿈에서라도 보고 싶대요. Если взвесить, насколько сильно он хочет ее увидеть, хотя бы во сне, да, он говорит, хотя бы во сне увидеть хочу. 손을 마주 잡을 수 있다면 내일이 없어도 괜찮다는데 내일이 없으면 안 되죠. 내일은 당연히 있어야 되는데. Говорит, что даже если бы я смог тебя схватить за руку, подержать за руку, мне все равно, что даже завтра бы не наступило. Только бы в этот момент был бы. 그리고 가슴이 막 미어지는 것이 이리저리 막 헤매고 찾았는데 아무리 뛰어봐도 내 방 안이라는 거예요. И вот оно, да, получается выражение. Сколько бы ни бежал, где бы ни искал, все равно в итоге оказываюсь, грубо говоря, в своей комнате. То есть никуда не сдвигаюсь с места в своих поисках. 아무렇지 않다고 생각하지만 그건 자신을 속이는 거죠. Если он говорит, что все хорошо, это значит, что он себя обманывает. 예. 그리고 너는 나의 한 조각. А ты, вот он говорит, ей часть меня, да, поэтому не могу я тебя никак забыть. 우리 몸에서 조각을 뗄 수 있어요, 없어요? От тела же нельзя ничего оторвать. 하나라는 거죠. 그러니까. Мы же вот целые создания, да, поэтому если от нас кусочек вырезать и убрать его куда-то, то так нельзя. 눈만 뜨면 흔적부터 찾는데요. Он говорит, вот только открываю глаза, да, как только просыпаюсь, получается, начинаю сразу тебя искать. 네. 자, 사랑의 노래, 그리운 상대를 очень, да, 찾아 헤매는 грустная на самом деле песня о любви. 그런 노래였습니다. 뉴이스트는 원래 2012년에 데뷔를 했죠. 네, дебютировали Ньюист на самом деле в 2012 году. 예, 뉴이스트는 New, Establish, Style 그리고 템포의 역자라고 그래요. Это название их, получается, сокращенное, да, несколько слов. New, Established, Style, Tempo в английском языке. 음악적으로는 Urban Electro라는 장르를 표방하고 있고요. Они вот описывают музыку, которую делают, стилем Urban Electro, получается. 올해 아론을 제외한 멤버들이 프로듀스 101 시즌2에 출연을 했는데 최종회에서 멤버 민현이 워너원의 데뷔조로 발탁이 됐잖아요. 네. 올리 씨 잘 알고 있죠? 네. 그래서 앞으로 1년 6개월 동안은 4명으로 이렇게 맞아요. 뉴이스트로서의 완전체 활동을 하지 못하게 되었어요. 네. Есть история, да, которую многие из вас, наверное, знают, что в 2017 году 4 участника этой группы участвовали в survival-программе, которая называется «Продюсер 101», и один из них прошел таки в выигравшую группу, и теперь в течение 1,5 лет он со своей родной группой выступать не сможет, поэтому, видите, вчетвером теперь назывались New East W. 그래서 나머지 4명의 멤버들이 당분간은 뉴이스트 W로 활동을 하는 겁니다. Они теперь выступают, да, под юнитом, так скажем, New East W. 가사에 나왔던 단어들 좀 살펴볼게요. Давайте какие слова посмотрим здесь были. 그립다. Скучать по кому-то. 파랗다. Синий. 올리 씨는 어떤 색깔 좋아해요? 파란색 좋아요. 파란색. 네. 네, 파랗다. Голубой, синий цвет. 멍들다. Появляются, когда синяки, да, они вот, грубо говоря, первое слово 멍, да, это синяк. Синяк что делает? Появляется. 이렇게 길어요, 멍들다 표현이? 네. 아프다. Больно. 고치다. Что-то вот исправлять, лечить. 어렵사리. Тяжело. 어렵사리는 그러니까 어렵게 네. 이렇게 했다라는. Что-то вот с трудом дается, что-то с трудом получается. 마주 잡다. Схватить. 내일. Завтра. 헤매다. 헤매다, 사실... 헤매나는 wandering. Это вот, знаете, как ходить, скитаться туда не то чтобы бесцельно, да, но вот туда-сюда постоянно передвигаться. 내가 어딘가를 찾아가야 되는데 길을 잘 모르면 우왕좌왕하고 그쵸. 어딜까? Он вроде бы знает, куда ему 찾아다니죠. надо идти, но не знает, как туда дойти. Поэтому получается, что он вот ходит, бродит, вот так можно сказать. 그걸 헤맨다라고 해요. 네. 그러니까 갈 길을 정확히 모르고 있는 걸 헤맨다고 하는 거예요. 원하다. Хотеть. 기억. Память. 조각. Кусочек. 환상. Иллюзия, какой-то мираж. 습관. Привычка. 흔적. 흔적이... 흔적. 보면... 그러니까 누군가가 여기 그쵸. 있다가 갔으면 네. 아무리 치운다 그래도 흔적이 남죠. Остается вот от кого-то, да, след, получается. То есть вот даже если у человека нет, но он оставил след в твоей жизни, например, рядышком где-то. 팔에 모기 물리면 네. 그 모기 물린 흔적이 그쵸, 남죠. 그쵸. 예, 그런 Или 걸 вот, да, вот, 해요. ну да, след самое, наверное, адекватное перевод будет для этого слова.
오늘 배워본 K-팝은 뉴이스트 W의 Where You At이었습니다. Сегодня мы слушали песню группы New East, которая называется Where You At. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корос FM, и мы говорим о Корее и России. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워보겠습니다. Посмотрим же, что случилось в России и Корее за то время, что нас не было в эфире. 한국국제교류재단은 러시아 상트페테르부르크 국립대학교의 한국어 교육 도입 120주년을 맞아 10월 13일과 14일 현지에서 국제 한국학 학술대회를 개최했습니다. 13 и 14 октября в Санкт-Петербурге открывается международная конференция корееведов в рамках 120-й годовщины с момента начала изучения Кореи и корейской культуры на факультете университета СПбГУ. 이번 대회에는 러시아, 미국, 독일 등 10개 나라 100여 명의 한국학 관련 학자들이 참석했습니다. В конференции принят участие более 100 корееведов из 10 разных стран, включая Россию, США и Германию. 이들은 러시아 한국학, 한러간 정치 경제 협력 전망, 전통 한국 문학, 세계 속의 한국학 등 22개 패널로 나눠 발표와 토론을 벌이며 연구 성과를 공유했습니다. В течение 2 дней корееведы будут делать различные презентации, проводить дебаты на разные темы, например, такие как корейско-русские отношения, корейские традиции, литература и многие другие. 러시아에서 한국 연구가 공식적으로 시작된 것은 1887년입니다. Первые исследования Кореи в России официально начались в 1887 году. 조선 왕조는 1886년 러시아 황제 니콜라이 2세의 대관식 축하 사절단을 보냈고 통역관으로 함께한 김병옥이 러시아에 남아서 이듬해부터 상트페테르부르크 대학교에서 한국어를 가르쳤습니다. В 1886 году король династии Чосон послал поздравительную делегацию во главе с переводчиком к русскому царю Николаю II. И один из переводчиков остался в России, что, собственно, послужило началом образованию корейского факультета в университете в Петербурге. 상트페테르부르크 국립대학교는 1997년 한국학 100주년 토론회를 열었고 1996년부터 한국학 전문 저널을 발간하고 있으며 120주년을 맞아 지난 9월 학기부터는 한국학과도 개설했습니다. Санкт-Петербургский университет уже проводил подобное мероприятие в 1997 году на 100-ю годовщину факультета. С тех пор сам факультет отделения изучения корееведения расширился, и в сентябре этого года был открыт еще общий такой, скажем, корейский факультет. 네. 여기까지인데요. 우리는 상트페테르부르크라고 하는데 발음 어떻게 돼요? 상트페테르부르크. 아우. 어렵죠. 저는 깜짝 놀란 게 러시아에서 한국 연구가 시작된 게 1887년이래요. 네, я тоже на самом деле очень удивилась, Кибом удивился, и я очень удивилась, что на самом деле так долго уже в Корее в России изучают Корею. 네, 상트페테르부르크 국립대학교에서 한국어를 교육한 지도 120년이 된 거고요. И уже получается 120 лет, да, с того момента, как начали преподавать корейский язык именно вот в СПбГУ. 예, 이렇게 러시아에서 한국어를 배우고 싶어하고 또 한국에 대해서 관심 있는 분들이 이렇게 많다는 얘기 아니에요? 많죠. 네, 참으로 기쁜 일입니다. Очень рада мы, конечно, что так популярен корейский язык в России. 네, 올리 씨는 모스크바 사람인데 모스크바에도 이렇게 한국어를 가르치는 대학들이 있죠. 있죠. 네, 네. 그래요. 그 모스크바 국립대학교도 있잖아요. 네, 상트페테르부르크도 있고 모스크바도 있고 거기 또 국립대학. 되게 한국학과 되게 커요. 그렇군요. 그러니까 한국어를 잘 가르치는 것 같아요. 올리 씨를 보면. 네. 자, 시사 상식 중에 나온 단어들 살펴보겠습니다. Давайте посмотрим, какие слова есть интересные в этой статье. 국립, Государственный, 대학교, университет, соответственно, 한국어, корейский язык, 학자, ученые, 참석, участие, 문학, литература, 연구, исследование, 축하, поздравление какое-то, 통역관, переводчик, 전문, специалист, 개설, что-то устанавливать, открывать, 모색, пролить свет, сделать что-то понятным, кому-то о чем-то рассказать.
지금 말씀드린 모색 이런 단어는 어려워요. 그쵸, 뉴스 어렵죠. 같은 데 많이 나오는데 모색은 뭐냐면 뭘 찾는다는 거고요. Что-то найти, получается. Обычно такое слово используется вот в новостных статьях именно по телевизору. 개설은 문을 열었다는 거고요. А вот, соответственно, 시작했다는 뜻이죠. 개설, да, то, о чем мы говорили. Открывать что-то имеется в виду начинать. 네. 전문을 스페셜리스트 뭐라고 그러셨어요? Специалист. 예, 그 영어하고 또 비슷하네요. 그렇죠. 러시아 상트페테르부르크 국립대학교에 한국어 교육이 도입된 것이 120년이나 됐다는 사실이 정말 놀라워요. Поздравляем, конечно, факультет корееведения и корейского языка с юбилеем. Очень приятны эти новости для нас. 러시아뿐만 아니라 다른 CIS 국가들에서도 한국학이 더욱더 활성화되기를 바랍니다. Надеемся на то, что не только в России, но и во многих других странах СНГ также будет развиваться интерес к Корее и корейскому языку. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. С вами снова Курс ФМ, мы говорим о Корее и России. Пришла третья часть нашей передачи, где мы слушаем новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사상식도 키워나가시기 바랍니다. Надеемся, что эта часть нашей передачи поможет вам, дорогие слушатели, не только улучшить свои слушательные навыки, но и оставаться всегда в курсе последних событий, которые происходят на Корейском полуострове, в частности, об отношениях между двумя Кореями. 첫 소식입니다. Первые новости. 지난 시간에 국제사회에 북한 기피 현상이 확산되고 있다고 전해드렸었는데요. 지난달 북한의 6차 핵실험 이후 시작된 각국의 북한 대사 추방이 10월에도 이어지고 있습니다. В прошлой передаче мы уже упоминали о том, что после проведения очередных ядерных испытаний Северной Кореи многие страны мирового сообщества проводят так называемую политику полной изоляции КНДР. И на данный момент мероприятия в этом направлении все еще продолжаются. 10월 1일 이탈리아 정부는 자국 북한 대사에 대한 신임장 부여 절차를 중단했습니다. Так, например, 1 числа этого месяца итальянское правительство отстранило от работы северокорейского посла. 안젤리노 알파노 이탈리아 외교장관은 8월 하순 부임한 문정남 주 이탈리아 북한 대사를 추방하기로 했다고 밝혔습니다. Как сообщил глава МИД Италии, правительство итальянское приняло решение уволить северокорейского посла и прекратить его работу на территории своей страны еще в августе этого года. 유럽 국가 중에 북한 대사를 추방한 나라는 스페인에 이어 이탈리아가 두 번째고요. 현재까지 북한 대사를 추방한 나라는 전 세계적으로 멕시코, 페루, 쿠웨이트 등이 있습니다. В Европе Италия сейчас уже вторая страна после Испании, которая выдворила северокорейского посла из своей страны. А среди других стран мира этому примеру уже последовали Мексика, Перу, Кувейт и многие другие. 특히 중동에서 유일하게 북한 공관이 있던 쿠웨이트는 대사 추방 외에도 대사관 인력 감축, 북한을 오가는 항공기 운항 금지, 북한인에 대한 비자 발급과 갱신 중단 등의 조치도 이행할 계획이어서 사실상 북한은 중동과의 소통 창구를 잃게 됐습니다. Кувейт, в частности, до недавнего времени находился в очень близких дружеских отношениях с Северной Кореей, и очень стало шокирующим известием, что они не только отстранили северокорейского посла, но также запретили воздушное сообщение Северной Кореи, выдачу виз гражданам страны, и также планируют перекрыть все каналы общения с КНДР в будущем, прекратив вообще с ней все отношения. 이렇듯 여러 국가들의 북한 외교관 추방 조치는 북핵 불용에 대한 확고한 의지와 함께 북한의 지속적인 도발과 위협에 대한 강력한 경고로 평가됩니다. Все эти действия, проводимые другими странами в отношении северокорейских дипломатов, оцениваются как, скажем так, финальное, достаточно жесткое предупреждение КНДР в ответ на недавние ядерные провокации. 한편 지난 6일 미국의 소리 VOA 방송은 중국이 자국 내 북한 기업에 대해 폐쇄 명령을 내렸고 북한 근로자에게 내주던 취업비자 발급도 중단했다고 보도했습니다. Также 6 октября этого года радиостанция Voice of America сообщила, что китайские власти также намерены прекратить работу с северокорейскими компаниями, которые находятся на территории Китая, и также запретить выдачу виз наемным работникам из КНДР.
중국 상무부는 최근 자국 내 중북 합작 기업 등에 내년 2018년 1월 9일까지 모두 문을 닫으라고 명령했는데요. Стало известно, что китайские власти отдали приказ закрыть все совместные предприятия Китая и Северной Кореи до 9 января следующего года. 이것은 중국이 유엔의 대북 제재에 동참하기로 결단한 것으로 풀이됩니다. Таким образом, Китай выполняет постановление Совбеза ООН по экономическим санкциям в отношении Северной Кореи. 북한의 6차 핵실험 이후 국제사회의 대응은 더욱더 강화되고 있습니다. Как можно заметить, в этот раз ответ мирового сообщества на ядерные провокации северян как никогда жесток. 다음 소식입니다. Следующие новости. 국제사회의 강력한 경고에도 불구하고 북한은 계속해서 핵 미사일 개발을 지속할 것으로 보입니다. Несмотря на такой жесткий ответ мирового сообщества на ядерные провокации, КНДР продолжает свою ядерную программу так же, как и раньше. 북한 고위 관리들은 지난 10월 2일부터 6일까지 평양을 방문한 러시아 의원들에게 더 강력한 장거리 미사일 시험을 준비하고 있다고 말했다고 합니다. На открывшемся недавно медицинском съезде в Пхеньяне представители КНДР сообщили российской стороне, что ракетная программа сильна как никогда и готовится к новому испытанию. 안톤 모조로프 러시아 하원 의원은 블룸버그 통신과의 인터뷰에서 북한 고위 관리들은 장거리 미사일이 미국 해안을 타격할 수도 있다고 생각하는 것 같았다며 시험 미사일의 사거리가 12,000km에 이를 수 있다고 전했습니다. Один из представителей России в интервью изданию Bloomberg рассказал, что северяне готовят к испытанию ракету дальнего действия, и кажется, эта ракета сможет преодолеть расстояние в 12 тысяч километров. 모조로프 의원은 또 10일 인테르팍스 통신과의 인터뷰에서 김영남 북한 최고인민회의 상임위원장이 미국 본토에 도달할 수 있도록 사거리를 3배로 늘리기 위해 장거리 미사일을 지속해서 개량할 계획이라고 말했다고 밝혔습니다. Также в интервью Интерфаксу он сообщил, что, по словам представителей Северной Кореи, для того, чтобы иметь возможность угрожать территориям США напрямую, дальность полета ракет будет увеличена аж в 3 раза. 한편 러시아의 한 군사 전문가는 지난 10일 북한이 향후 2년 내에 핵무기로 한국과 일본 등 동북아 지역 미군 군사 기지들을 타격할 수 있는 능력을 갖추게 될 것이며 4, 5년 뒤에는 미국 본토 도시들을 공격할 수 있게 될 것이라고 주장했습니다. Тем временем русские военные эксперты, в свою очередь, также отметили, что с такими темпами развития ядерной промышленности через пару лет КНДР сможет нанести серьезный удар по территориям Южной Кореи и Японии, а через 5 лет уже достичь материковой Америки. 러시아 전략 미사일군 총참모장을 지낸 빅토르 예신이 프랑스 파리에서 열린 제10회 국제 룩셈부르크 포럼에서 밝힌 것인데요. 북한이 가까운 미래에 사실상 모든 종류의 탄도미사일을 보유하게 될 것이며 향후 5년 이내에는 핵무기 주요 운반 수단인 미사일, 폭격기, 잠수함 등을 모두 갖출 것이라고 덧붙였습니다. Об этом сообщил на открывшемся международном форуме в Париже российский командующий ракетно-стратегическими войсками. Он предположил, что через 5 лет КНДР уже усовершенствует свое ядерное оружие и уже в ближайшем будущем протестирует все возможные типы ракет-носителей этих боезарядов. 끝소식입니다. Последние новости. 이렇게 북한이 핵 미사일 개발을 계속할 것으로 전망됨에 따라 북핵 문제 해결을 위한 러시아의 역할이 주목받고 있습니다. Учитывая прогнозы специалистов относительно ядерной мощи КНДР, все взгляды мирового сообщества вновь обращены к России. 러시아 정부는 지난달 9월 29일 북한의 대미 협상 담당자인 외무성 최선희 북미 국장을 모스크바로 불러 북핵 관련 담당자들과 단계적 평화 해결 방안 등에 대해 논의하도록 한 바 있는데요. 당시 올레그 부르미스트로프 러시아 외무부 특임 대사가 최선희 국장과 회담을 갖고 한반도 동북아 정세에 대해 논의한 것으로 전해졌습니다. 29 сентября этого года посол по особым поручениям МИД России Олег Бурмистров провел в Москве консультации с руководителем отдела американских отношений в МИД КНДР Че Сону. В ходе консультации состоялся между ними обмен мнениями по поводу вопросов решения проблемы и установления мира в регионе. 한편 최선희 국장이
이달 중순 러시아에서 열리는 핵 비확산 국제회의에서 미국의 전직 관리와 접촉할 예정이라고 미국 자유아시아 방송 RFA가 지난 4일 보도했습니다. Также стало известно, что в России прошла международная конференция по ядерному разоружению 4 октября этого года. RFA는 미국의 외교 소식통을 인용해 최 국장이 오는 19일부터 4일간 열리는 2017 모스크바 비확산 회의에 참석할 계획이라며 미국의 전직 관리들도 회의에 참석할 예정이어서 미국 간 비공식 간접 대화가 이루어질 것으로 보인다고 전했습니다. Сообщилось, что также в конференции, которая состоится в Москве, примут участие представители американской стороны, что должно стать своего рода непрямым, такими косвенными переговорами между северянами и США посредством России. 이번 비공식 간접 접촉이 어떤 성과를 거둘지, 아울러 러시아가 동북아 정세 안정과 북핵 문제 해결을 위해 어떤 발전적 역할을 하게 될지 주목됩니다. В связи с этим, конечно же, взгляды мирового сообщества сейчас прикованы к России в ожидании результатов данной встречи и ее эффекта на решение северокорейской проблемы. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Оставляйте свои мнения, свои комментарии о прослушанном в новостях на наших страничках в YouTube, Фейсбуке или ВКонтакте. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 한국 아이돌 가수들의 최신 K-POP CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные призы, возможно, даже K-POP диски ваших любимых K-POP исполнителей. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이었습니다. С вами был Корос FM, где мы говорили о Корее России. Очень было нам приятно с вами снова услышаться. 네, 애청자 여러분 주변에 한국과 한국어 그리고 K-팝에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Как всегда, если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся корейской музыкой, изучающие корейский язык или просто те, кто интересуется Кореей, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всей Кореи Вон Ки-бом. 올리 씨 수고 많으셨어요. Я Олли, 수고하셨습니다. 애청자 여러분, 다음에 뵐 시간까지 건강하시고 행복하시기 바랍니다. Будьте всегда здоровы и счастливы. Увидимся, услышимся с вами в следующий раз. 안녕히 계세요. До свидания.